Ну вот, дальше получается еще 2 ряда мы доложили. И тут были такие вымочки. Ну так получилось. Может быть, можно по-другому. Ну, были такие вымочки. Здесь вот кирпичик не по 12 кусочек, а ну, остаток от вот этого, да? От вот этого кирпичика остаток. И тут такая выемка небольшая. Вот, и получилось, задняя стенка делается на ребро. 4 ряда. Вот смотри, 4 ряда. Раз, два, три, 4. Для того, чтобы здесь у нас была топочная камера максимально глубокая туда уходила. То есть до конца. Вот. 4 ряда топочной камеры из шамотного кирпича. Они идут. Задняя стенка ровно идет, а потом идет наклон. И вот там уже, где идет наклон, там уже можно начинать плашмя делать вот эту цельную конструкцию. Вот, и вот мы уже один ряд, ну там добавили, видишь, добавили, чтобы шов был потолще. Добавили кусочки кирпича вот этого, побили. Можно и раствором, и как угодно. Вот, добавили. Сейчас получилась вот такая вот уже ванна. Сейчас следующий шаг. Еще один ряд я сделаю сюда. До сюда. То есть вот так. И с той стороны также. Вот этот кирпичик уже будет резаться вместе с аркой. То есть арка будет раз, два, три, четыре, 5. На 6-м ряду будет уже арка стоять. Но это дальше посмотришь. Ну, вот. Арка. Формулу для расчета арки я буду скидывать в описании к ролику. И там, ну, высчитывается кирпичик. Вот такой, да? Он выпиливается на станке. Потом у тебя, если кружало есть, уже готовая, да, рассчитанная, выверенная, ты прикручиваешь вот этот вот, и он у тебя кирпичик, шаблончик прикручиваешь, и он у тебя на каждом кружале прикручен. То есть приехал или там начал делать, открутил, нарисовал кирпичики, да, ну, допустим, может быть любой кирпич. Вот ты взял пол кирпичика, да, положил, отвел, обвел все, да, и вырезал вот такой вот кирпичик. И получится арка. В данном случае 11 кирпичей. Ну вот так. Дальше вечером покажу остальное.